решил снять коротенькое видео. Ездит, тарахтит, что-то не пойму. Думал, выхлоп открутился, что ли. А тут такая штука. Стоит на штанах. Вот до фланца переходная труба. Я так понял, то чтобы не нагревался рейка гидроусилителя. Масло, чтобы не грелось. Такая защита от нагрева. Открутились, похоже, гайки. Здесь как хомут идет. И на эту сторону должно доставаться. Сейчас я ее откручу. И посмотрю, что можно придумать. Может быть, асбестовый шнурок подложу. Прогоню резьбы там. Посмотрю, что к чему. Может, поломается, буду откручивать. Буду тогда новые болты думать. Пошел сверху откручивать. Покажу, что получилось. Ну, весь шум шел отсюда. Вот так вот. Думал, здесь по фланцу. У меня здесь уже один раз откручивалось. Гравера я так и не поставил. Ну, больше вроде не откручивается. Вот катализатор. Катализатор уже выбитый, пустой. Звенит, но я начал делать пламя-гаситель из нержавейки. Руки не доходят доделать. Так, сейчас откручу, покажу, что там, как конструкция какая. В общем, открутил эти два болта на хомуте. Не знаю, так видно не будет, наверное. В общем, верхняя часть этого кожуха на клепках держится прям к этому колену, который идет к выпускному коллектору. И клепка уже подорвана, но в принципе, если здесь зафиксировать, то шуметь не будет. Получится нормально. Болты были вот такие. Гайки на 5 промедненные, биметалл. Второй болт сломался. Ну, я так и ожидал, что сломается. Но эти болты очень похожи на мебельные. С квадратом здесь, чтобы зафиксировать. У меня такие должны быть. Сейчас посмотрю. И гайки поставлю уже латунные. Из чистой латуни. Это уже ставить не буду. У меня есть латунные. Только не помню, на 6 или на 5. Возможно, на 6. На 5, наверное, тоже есть. Пару штук, думаю, найду. Сейчас буду искать гайки. Искать буду болт. Если болт не подойдет, там по длине или по диаметру, придется делать самому болт, пилить грани. Что-то буду делать. Дальше покажу. Подлезть было тяжело. Из-под капота применял 2 удлинителя и шарнирчик. Так, в принципе, подлез нормально. Так, пошел искать болт и гайки. Мебельного на 6 у меня нет. Оказалось, что он не на 5, а на 6 резьба. Мебельный на 5 и по длине тоже не подходит. Но я нашел на 6 вот такой. Он длинный. Мне надо дорезать резьбу и укоротить его. Потом я наварю сваркой под грани и просто проточу на заточном станке. Грани выточу такие, чтобы там уперлось. Это временное, конечно же, решение. А раз оно временное, то и гайки я пока поставлю черные. А потом выточу из нержавейки и латунные гайки. Сейчас нет времени просто заниматься этим. Так просто получилось. Это сломалось, потому что здесь покрытие вообще не осталось медного. Выгорело.
Ну, или просто перекос был. Подлезть было неудобно. Может быть, просто свернул. Может, оно пооткрутилось. Но выгорело покрытие все. Значит, сейчас я дорезаю резьбу. Здесь тоже прогоняю на 6. Укорачиваю. Прогоню резьбу, укорочу. И здесь прогоню, здесь покажу перед наваркой, как получилось. Потом наварю, обточу грани, покажу все это. Потом шнурок все-таки асбестовый у меня где-то был. Подложу и затяну. И тарахтеть не должно. Ну, посмотрим, что получится. Пошел пока дорезать и укорачивать вот этот болт. Укоротил, дорезал резьбу. Вот теперь они одинаковые. Почистил напильничком, ну, чтобы законтачила сварка. Сейчас я здесь обварю под шляпкой. И на заточном выточу грани. Такие же по размеру сделаю. И покажу дальше, что получилось. Нашел тут, варил телевизор. Снимал, переваривал. Забыл болт прикрутить. Надо будет прикрутить. Так, ладно, пошел. Наварю. Обточу и потом уже покажу, чтобы видео длинное не получилось. Наварил, проточил. Не фокусируется. В общем, в размер 6 миллиметров плюс грани. Так вот получилось. И здесь прикрутил это дело, чтобы болталось. Так, ну, сейчас я найду асбестовый шнурок. Подложу, прикручу и покажу уже финал, как получилось. В принципе, что там показывать, как прикручу, не буду. Уже когда прикручу, покажу, там пошевелю, что тарахтит, не тарахтит. Ну, думаю, тарахтить не будет, конечно. Пока все. Вот так получилось. Так видно, вон головки от болтов. Все стало на свои места. Подложил я вот по краям шнурок. Не видно, да? В общем, он там есть. Вот такой асбестовый шнурок. Вокруг хомута обложил его. Ну, конечно же, тут уже тарахтеть ничего не будет. Стоит конкретно. Вот так, на этом все. В принципе, результат нормальный. Те клепки зафиксировались, разболтанный металл начал расходиться. Пока так оставлю. В следующий раз, когда буду делать, болты эти уже сверну. Ну, или открутятся, или свернутся, наверное, свернутся. И выточу уже нержавеющие и с латунными гайками, чтобы больше не прикипали. Что здесь температура большая на выходе. Вот так. Пока все. На этом все.